Все санкции между Россией и Украиной будут сняты, новые не вводятся. дулю тебе. <с> тебе же это самое. Русские пишут, вот, там у меня и в на других блогах. Там курица не больно, курица довольна, нам эти санкции ни по чем, Нам даже лучше стало. А что ж требуете снять все санкции? Вам же хорошо. У вас же восстанавливается экономика. У вас, вон, э, наверное, вы сейчас самолетов настроите огромное количество. Или нет? Или ничего выпустить не можете? Или нет доступа к технологиям? Нет доступа к мировым финансам? Нет доступа да, к рабочей силе квалифицированной тоже нету, потому что решили перебить на войне почти миллион своих сограждан, отправив их э, по войну. Ну и дальше, конечно же, отравленное население требует орешника. А орешника не будет. А есть бессмысленный, как и бессмысленный вот подобный меморандум, который подготовила Россия? Ну, хотя бы что-то умнее придумал. Честно говоря, я сейчас вот за последнее время вижу, что под руководством западных партнеров все-таки Украина научилась писать умеренные э, меморандумы. А потому что вот если сравнивать по количеству пунктов неумеренный российский меморандум с умеренным украинским меморандумом, то ты понимаешь, что разговаривает умный с дураком. Потому что вот как раз от дурака и прилетел меморандум Путина все санкции хочет снять. Да эти санкции водились не для того, чтобы снимать. Хоть всю Украину сотри с лица земли, хоть упакуй ее. Ты санкции санкций уже не слезешь до своей смерти. Это просто русские должны понять, что ваша вас жизнь не будет улучшаться. Ваша жизнь будет только ухудшаться. Это надо просто понимать. Что не может быть после миллионов убитых, разрушенных городов, улучшения жизни в Российской Федерации. Российская Федерация оказалась между Китаем и воюющей Украиной. А Украина оказалась западным миром. И Украину будут финансировать столько, сколько надо. Украина с хорошими партнерами. Надо это все не забывать. А он санкции требует снять. Ну, сумасшедший, что возьмешь.